Так, добрый день, или добрый вечер, или доброй ночи. Вот, любимые босоножки. Как сделать... вот. Порвалась, протерлась стелька внутри. Вот такая вот дырка в стельке. Там поролон. Я уже с подошвы спорол стельку вместе с верхом. Так. Здесь вот такая вот кожкартонная прокладка, кожкартонная стелька закрывает дыры. Поролон буду использовать второй раз. Аккуратненько его сниму, наклею. Здесь эту приклею, это приклею, вырежу новую стельку из кожи. Так, и буду собирать это все дело. Так, спороть я спорол. Убрать все нитки надо старые. Вот. Подошва еще живая, будет носиться, так что стелечку можно заменить и еще сезон-два носить босоножки мужские. Так, сразу растворителем обезжирить надо. Вот. Так, обезжириваем. Все это здесь пыль убрал, обезжирил. Вот. Теперь надо аккуратненько снять этот поролон. Можно его использовать еще раз. Вот, забыл сказать, что перед снятием верха я поставил меточки, где был пришит верх. Вот здесь поставил шариковой ручкой меточки, чтобы знать, куда потом на место приклеить верх. Так, самое главное, чуть не забыл сказать. Так, вот. Сейчас приложим это все дело. Обрисуем синей ручечкой. Вырежу я с запасом. И потом, когда приклею, лишнее обрежу. Сразу буду намазывать, пускай подсыхает. Клей использую поливуретановый Дисмокол SAR 306. Так, один слой намажу, пускай подсохнет. А потом, когда приложу поролон, намажу еще раз и приклею к поролону. Просушку. Теперь надо намазать дисмокольчиком в подошве. Так.
Дадим немножко просушки, минут 5, даже меньше, минуты 4. И приложим на свежий клей, чтобы не прогревать. Сам процесс обшивки я уже не раз показывал. Вот. Так что, кому интересно, можете посмотреть. Начинаю я с середины, обойду вокруг и закончу на середине опять. Берем старую дырочку и попадаем в старые отверстия, там где была старая обшивка. Вот. И будем медленно и аккуратно прошивать. Отмеряем, нитку отмеряю, делаю 1 оборот, еще половина, 1,5 оборота нитки. И аккуратненько, не спеша, все это будем пришивать. Вот. Сильно не перетягивать, дабы не порезать старую подошву. Вот. Вот. Здесь быстро не погонишь, потому что надо попадать в старые дырочки. Вот. Затягиваем и медленно продвигаемся дальше. Так. Вот. Немножко подсох клей. Надо приложить на место стеночки. Вот. Она сразу прихватывается, так как клей не сильно высох. Теперь намазываю стельку сверху картонную, для того, чтобы приложить поролон. Вот. И на свеженький клей прикладываю поролончик. Вот так вот. Вот. А лишний поролон обрезаю. Сразу намазываю вот этот бортик, там где была пришита стелька сверху. Вот. Намазываю бортик и немножко край поролончика, для того, чтобы стелька приклеилась к поролону хорошенько, чтобы поролон под стелькой не скатывался. Вот. Немножко пару таких мест намажу по центру. Вот так вот. Немножко для лучшей фиксации поролона. Так, намазал.
Стелечка уже почти высохла. Беру ее, освежаю еще одним слоем клея. Вот. Намазываю быстро, чтобы клей не успел высохнуть. Вот. И пока клей свежий и липкий, я прикладываю к нему поролон, подошву с поролоном. Вот. Прикладываю вот так вот. Вот. Теперь надо дать немножко клею прихватиться и потом прижать вот эти вот бортики. Прижать стельку к бортику. А потом, когда она подсохнет, я его аккуратненько обрежу ножом или ножницами. Так, пускай сохнет. А я буду дальше шить. Первый босоножек буду прошивать дальше. Так, клей закрываем. Вот, и шьем далее босоножка. Так. Здесь был заводской промах. Слишком далеко, слишком большой стежок. Поэтому я беру по-своему. Беру посередине между стежками и притягиваю вверх к подошве. Чтобы было удобно шить дальше, я беру кусочек микропоры и напротив дырочки прикладываю микропору и прокалываю уже в микропору. Вот. Пока останавливаю запись, буду уже показывать, когда будет готово. Так, ну вот, немножко подсох клей. И теперь я его, стельку, прикладываю к борту. И видно, как она приклеивается. Вот. Вот так вот я ее прикладываю. Беру нож. Где у меня нож? Вот у меня нож острый. И надо аккуратно эту кожицу обрезать. Вот, аккуратненько обрезаю. Теперь там, где у меня метки стоят, где был верх приклеен, пришит, надо зачистить эту кожицу для того, чтобы приклеился, чтобы клей взялся. Так. И можно сразу здесь намазать клеем для того, чтобы он впитался первый раз, а потом намазать второй раз. Вот. Еще раз напоминаю, клей Десмокол полиуретановый САР 306. Так. Потом точно так же ножичком зачищаем кромку, чтобы приклеилось хорошо. И
можно сразу намазывать клейком. Намазать клеем и положить, немного просушить это дело. Когда оно подсохнет наполовину, можно его на свежий клей приклеить кверху, чтобы удобно было регулировать. Вот освежаю клей, второй раз освежаю, беру верх, и пока клей не сильно высох, надо его, этот верх, аккуратненько приложить на место. Вот я его прикладываю, и когда оно немножко подсушится, я его потом прижму сильнее. Вот оно прихватывается. Вот. И когда оно немножко сильнее подсохнет, я его прижму сильнее, и можно обшивать. Так, ну вот, и вот закончил я вот этот босоножек. Вот стелка внутри там такая новенькая. Поролончик, в ногу будет мягко, ходить удобно. Вот здесь прошито. Здесь вот прошивочка. Босоножек приклеен, пришит. Будет хорошо держаться, будет носиться. Так что старая вещь еще переходит в новую. Ставьте лайки. До свидания, до новых видео.